Подождите секунду. Горячий. На них можно прокатиться. Да, надо потянуть. На, смотри. Очень размыто получится. Вы немножко так это. Я ему видео. Зависнуть, надо зависнуть. Ой, ты знаешь, что, блин, это iPhone классно снимает. iPhone. Он медленный. Сейчас я... Что ты думаешь? Он замедленно снимает. Это центрально надо положить. Только я не помню, как это. А, медленно. Есть же что-то замедленно. Там много серий. Сейчас попробуем. Нажать. Да, вот это. Надо отсюда снимать, чтобы подальше. Ну, папа сказал тебе дать. Максима, убери оттуда. А? Побежи. Дети, отойди. Отойди. Дай мне люди. Слава роду, слава родным богам. Слава! Слава! Карманами аккуратнее. А?